Владимир Владимирович Набоков. У камина. Ночь. И с тонким чешуйчатым шумом зацветающие угольки расправляют в камине угрюмом огневые свои лепестки. И гляжу я, виски зажимая, в золотые глаза угольков. Я гляжу, изумленно внимая голосам моих первых стихов. Серафимом незримым согреты, оживают слова, как цветы. Узнаю понемногу приметы вдохновившей меня красоты. Воскрешаю я все, что бывало, хоть на миг умилило меня. Ствол сосны пламенеющий, алый, на закате июльского дня.